время года, хмурится погода, и меняют листья свой обычный цвет. В это время года знак дает природа, что настанет осень и рассвет. Проказница осень, опять ты пришла, и пламенем рыжим листву обожгла. Чтобы ветране играли с огнем, пролила холодным дождем. И костры дымятся, и пора расстаться, и летят куда-то в небе журавли. Слышно песен при луне, взгляд последний бросит, улыбнется осень и умчится в просень на лихом коне. Погуляем, погуляем, Саша, садики.
Какие молодцы! Наверное, 8-3. Вот. Что? Стоим. Что? Угощу всех детей. Подходите, да, побыстрее. Здравствуй, осень. Как хорошо, что ты пришла. Оставайся в нашем саду на празднике. А я буду рада с вами повеселиться и поиграть. И у меня листики есть с собой. Да. А дождик осенью не простой, а яблоко.
И в моей корзинке яблочки из-под яблони. А корзинка-то прохудилась. Мы поможем яблочки собрать? Поможем? Подожди, сели, ребята. Я скажу, когда сидим. Разноцветная осень нам в окошко стучится, собираются в стаи перелетные птицы, улетают далеко за моря, океаны, где палящее солнце, очень жаркие страны. Осень, осень, золотой листопад. Осень, осень, разноцветный наряд. Осень, осень, золотой листопад. Разноцветный наряд. Осенние листья словно в танце кружатся и ковром разноцветным на землю ложатся. Разноцветная осень, нам другого не нужно. Осень — это прекрасно и немножечко грустно. Осень, осень, золотой листопад. Разноцветный наряд.